Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Ирина, и вы на моем канале «Запасные крылья». На моем канале я рассказываю о том, как я похудела на 94 килограмма, улучшила внешность, укрепила здоровье и делюсь полезными советами. Сегодня я шла по улице и увидела издали мою бывшую знакомую. И сразу как-то мне вспомнилась одна история, о которой я хочу вам рассказать. Было это в 2006 году, и я тогда впервые сбросила махом, неправильным похудением абсолютно, 70 килограмм и стала весить 100 килограмм. И я была такая радостная, у меня бурлила вот радость, что я смогла это сделать. Я вот вставлю сейчас фотографию, вот посмотрите, как это было. Я тогда на похудейском сайте сделала праздничную юбилейную фотосессию, минус 70 килограмм, я герой-победитель. Я не случайно надела эту блузку, потому что именно в этой блузке я сделала, она была тогда моей любимой, вот, и именно в этой блузке я сделала те праздничные фотографии. Я решила вспомнить юность. Правда, мне тогда было 47 лет, но это не важно, все равно вспомнить юность. И вот в 2006 году похудела я. И такое у меня неправильно худела, голодными страшными диетами. Потом вес вернулся. Ну, не весь, но наполовину. То есть потом был срыв, зажор. Но это как водится, так худеть было нельзя. Но тогда я была абсолютно счастлива. Я была в восторге от своего нового похудевшего тела. И не обращала внимания на мелочи какие-то. И вот однажды встречаю я вот эту вот знакомую, которую я сегодня видела издали. Она была довольно токсичным человеком. Ну, таким вредным, я бы сказала. Вредная тетка была. И когда она меня увидела, ну, она, конечно, изумилась, увидела, меня не узнала сначала, что я так сильно похудела. Первое, что она мне сказала, как сильно у меня повис подбородок и как это безобразно смотрится теперь. И тогда меня это, собственно, расстроило, как-то заставило задуматься. И я помню, я пришла домой, но у меня вообще вот аналитический ум. Я как бы стараюсь понять, проблему понять, разобраться в этом. И я пришла, стала разглядывать. Ну, действительно, вот здесь вот это место, оно же было надутое, и вот здесь появилось такое вот, индюшачье такое место, такое вот. И я стала смотреть на себя в зеркало, так рассматривать стала. И думаю, вот интересно, от возраста это, но ведь с возрастом, даже если ты худой, даже если ты балерина, но все равно, когда возраст наступает, то у всех появляются морщины, брыли, вот это индюшачье, вот это место индюшачье. И я тогда призадумалась, думаю, вот если бы я молодая была девушка, на самом деле молодая, там мне было бы лет 20-25, я бы, конечно, в первую очередь на похудение бы подумала. А сейчас как-то меня эта мысль так вот как-то заинтересовала. Думаю, это возраст или это старость, то есть старость это или похудение. И поскольку я ни к какому выводу так и не пришла, я просто плюнула на это слюной и перестала заморачиваться на эту тему вообще. И вот сегодня, как раз увидев эту знакомую, у меня мысль в голове возникла поднять тему о том, что при похудении, при сильном похудении, вот как у меня почти на 100 килограмм, вы бонусом к похудению получаете не только плюсы, но и минусы в виде там провисшей кожи, подобных вещей. И многие люди очень-очень сильно начинают поэтому комплексовать. И мне вопросы частенько задают, а как я с этим справляюсь? И вот сегодня я, собственно, и хочу об этом поговорить. Как справиться с некоторыми неприятными изменениями во внешности после того, как вы успешно похудели? В первую очередь надо помнить о том, о чем я всегда говорю. Надо принять себя. Принять себя – это значит перестать бороться с собой. Понять, что в человеке есть темные и светлые стороны. Вспомнить, что идеалов не существует. Их не существует, это выдумки. Ни идеальных тел, ни идеальных людей, ни идеальных старух в старости, которые выглядят на 20 лет.
Такого нет и не было никогда. То есть надо принять себя. Принять в себе все темные и все светлые стороны. И помнить. Помните, я вот видео недавно снимала, ну, кто смотрел, о том, как принять себя. И я там вам неоднократно говорила это о том, что в человеке всегда все спаяно. Что в мире все всегда спаяно. Свет всегда спаян с тенью. И что интересно, там, где нет тени, там нет и света. То есть мы все это знаем. То есть это все настолько спаяно. А помните, как у Есенина, он это тоже понимал. И если черти в душе гнездились, значит, ангелы жили в ней. То есть вот это точно, абсолютно передано. Если в тебе нет зла, в тебе нет добра. Ты пустынное, холодное равнодушие. Только там, где есть добро, там всегда есть зло. Там, где есть красота, там всегда есть небольшое уродство. То есть это настолько норма. Вот это надо понимать. Значит, сначала надо принимать себя. То есть не критиковать себя за свои несовершенства. Принять их как данность. Помнить, что жизнь такова, а не другова. Мне нравится такое выражение. Как сделала я. И это мне очень помогло. Я взяла лист бумаги формата А4. Разделила его пополам. И стала писать тщательно даже мелкие пункты и крупные пункты, всякие пункты. Значит, одна сторона, сторона добра, это было плюсы, которые я получила после похудения. Ну а вторая, соответственно, это минусы, которые у меня образовались после похудения. И вот начала я перечислять свои плюсы. И независимость, и красота, и овал лица, и возможность ходить, и комплименты, и возможность спокойно дышать без одышки, возможность залезать на стул, подниматься по лестнице, выполнять домашнюю работу, теоретически устроиться на работу. То есть там конца края просто не было. Там мне листа бы не хватило с обеих сторон, чтобы там все заполнить вот это. Что я имела из плохого? Только одно. Провисшую кое-где кожу. Ну, я думаю, что вот в моем конкретном случае я долгие десятилетия весила 170 килограмм. То есть, даже если, допустим, мне было 30 лет, а из них там вот половина жизни у меня был такой вес, уже ничего бы не втянулось, то есть оно бы повисло. Все равно кожа в некоторых местах, она висит. Ну, это понятно. И это единственный недостаток. Вот вы вдумайтесь, все-таки, ну, когда человек, он разумный, все-таки по определению мы разумный, человек разумный, ну как можно, вот весы, представляете, весы вот такие, как Фемида держит такие весы, на одной чаше там гора зерен, спелых зерен, а на другой лежит один плевел, один единственный плевел. Ну как может он перевесить вот эту плодородную корзину, вот эту чашу? Ну как это возможно? Разве это возможно? То есть мне кажется, что это ну ни по какому невозможно. И когда я на это посмотрела, у меня столько бонусов, ну как бы, я посмотрев на это, думаю, боже мой, о чем я вообще думала, а в чем я, как я могла вообще сомневаться? Во-вторых, я подумала другую свою мысль. Вот, допустим, я сейчас вешу 170, да, вот 170. Я такая, ну, толстая, но надутая. Надутая, такая воротливая, но надутая. И вот подошел бы ко мне некто, какой-нибудь волшебник. Вот когда я заведу себе волшебную палку, мне так она нужна, я обязательно заведу. Или сделаю, или на Алиэкспрессе куплю. Мне нужна волшебная палка, потому что я фея, добрая фея, крестная. И вот подошел бы ко мне волшебник с волшебной палкой и сказал: хочешь, я тебе сейчас дам по башке палкой, и ты станешь на 100 килограмм меньше весить. Ты получишь все, возможность, мобильность, здоровье, красоту, кроме одного, у тебя повиснет кое-где кожа. Вот если бы вас так спросили, вот кто сейчас весит, вот как я, постоянно там 100, 150, 170, 200, вы бы что ему ответили? Ой, нет, у меня повиснет тут вот кожа, я лучше буду лежать дома, и чтобы меня обслуживали. То есть это как-то вообще невозможно даже такое представить. То есть я не могу такую ситуацию вообще представить. Любой человек, он бы согласился. Вон русалочку вспомним. Когда ей ведьма предложила, всегда за что-то приходится платить, и ей предложила ведьма ноги, но ценой голоса. Она же согласилась, не раздумывая, хотя каждый шаг причинял ей неимоверную боль. А тут рукокрылья, да фу на них 100 раз.
Во-вторых, я хотела сказать про недостатки. Тут важно, как человек смотрит на свои собственные недостатки. Вот представьте, вот когда, вот я знаю, что у меня здесь, да, вот какие-то дефекты, ну вот здесь кожа индюшачья, допустим, на подбородке, да. Я на это пилюю и хожу, как вы видите, вот. Много ли из вас людей заметили эту кожу и сказали бы, фу, какая у нее кожа индюшачья? Я думаю, что практически никто. Ну, может, кроме каких-то там пристрастных людей, внимательных. Так никто даже внимания не обращает, что вот здесь моя кожа не идеальная. Послушайте, ну как она может быть идеальной в моем возрасте? Это просто, ну как бы, ну, по определению невозможно. У меня нет средств макрополоса на самом деле. И вот представьте ситуацию. Я хожу вот как, вот так. А представьте, если бы я, после слов той моей токсичной знакомой, восприняла бы это болезненно и стала бы носить все время шейные платочки. И вы бы меня всегда видели или в водолазках, или в шейных платочках. Вы бы сразу сказали, она похудела, да, с шеей, смотри что. Она даже боится ее показать. То есть до какой степени у нее там все запущено, а может, вот у меня не особо так и запущено, ничего. Но вы бы думали, блин, если она скрывает, что у нее там? Вот Анна Ахматова. У нее был нос с горбинкой, причем очень большой, но вы все знаете ее портрет. Она специально фотографировалась всегда в профиль и всегда акцентировала внимание на своем этом носе. И она свой профиль называла «мой гордый профиль». То есть она на своего недостатка сделала изюминку, как все нормальные люди. Мне тоже нравится эта идея. И я, в принципе, пошла тем же путем. Когда меня спрашивают о состоянии кожи или вообще там к слову, я всегда говорю, я белая и мягкая. Это как бы правда. Кто скажет, что я черная и жесткая, пусть первый бросит в меня камень. Но оно как бы и правда, но как бы и правда такая приятная. И особенно эта фраза на мужчин действует. Если мужчине сказать «я мягкая и белая», мужчина начинает впадать в ступор. Поэтому я думаю, что из наших недостатков надо просто делать достоинства. То есть, наоборот, выпячивать их, гордиться ими. Если вы будете им гордиться, то люди увидят, что это никакой не недостаток, а это ваша изюминка. Или не обращать внимания, как делаю я с шеей. То есть никак не акцентировать. Вот знаете, есть очень много ошибок женщин, и к весу тут никакое отношение это не имеет. Никакого отношения к весу. Вот нашим женщинам свойственно, особенно, мне кажется, вот русским женщинам свойственно прицепляться к мужу, особенно вот молодой муж, он женился на вас по большой любви, он вас боготворит. Вот женщина подходит к мужу и говорит, Вась, я толстая? Он говорит, ну что ты, дорогая, какая ты толстая, стройная. Нет, Вась, посмотри, вот тут жир торчит. Он говорит, ну, дорогая, я люблю тебя, ты хороша мне всем. Нет, Вась, ну посмотри, у меня вот тут целлюлит. Вот женщина так 25 раз скажет, и на 21 раз, даже в мелкой ссоре, муж ей скажет, да ты иди вообще со своим, ты жирная, с целлюлитом, и вообще иди лучше собой займись. Вот как это работает. Нельзя про себя людям говорить такие вещи. Никогда нельзя. Либо не говорить, как это, о своих недостатках, либо хорошо, либо ничего. То есть не надо об этом говорить никому и акцентировать на это внимание. Я белая и мягкая. И все. И продолжать фразу не надо. Кстати, я сделала уже несколько обложек ближайших видео. Я всегда так делаю, потому что мне какая-то мысль в голову приходит. И чтобы ее не забыть, я быстро делаю обложку и кладу в папку обложки. И потом я уже вспоминаю, что обложка уже сделана, надо сделать видео. У меня есть, вот я обложки сейчас, анонсы, как бы анонсы будущих видео. Что такое красиво стареть? Вот у меня на этот счет совершенно мое мнение, потому что я человек старой эпохи. То есть мое понятие, оно отличается от современного. Следующее видео я сниму, красить или не красить седину в пожилом возрасте, потому что это тоже очень тема такая интересная. И еще такая занятная тема, которая многих в ступор ставит. Как я готовилась к старению. Это абсолютно для меня была нормальная тема, и я с 40 лет начала готовиться к старению. Как все плевались, как все говорили, фу-фу, не говори об этом, как ты можешь.
Но именно эта моя система сработала. И поэтому я в старости бодра и весела, и поэтому у меня не было никаких рыданий в подушку от первых морщин, никаких от того, что я от моей седины, у меня не было припадков никаких, я не пыталась выдергивать волосы. И было бы смешно, потому что я вся седая, если бы я все волосы выдергала, я была бы лысой. И это мне очень помогло. Об этом я тоже сниму видео. Есть еще один очень интересный способ, как принять себя, свое тело. Он очень хороший, этот способ. Ну, те, кто мой дневник читал, они знают, я о нем рассказывала. Но те, кто не знает, я расскажу здесь. Этот способ я увидела, по-моему, в американском документальном фильме о женщине-фотографе, которая ездила к пациентам с тяжелыми случаями дисморфофобии, которые вообще себя принять не могли. Там не только толстые, люди с маленькой грудью, женщины с очень маленькой грудью, мужчины-инвалиды, ампутанты, в общем, много, витилиго. Там разные случаи, когда человек никак не может себя принять, таких случаев имеем легион. И вот эта женщина-фотограф, она такая невзрачная, пожилая, худенькая такая. Но у нее талант от Бога, она таким тихим голосом говорит. И вот мне очень запомнилась ситуация такая, как она приехала к одной молодой девушке, молодой матери, у нее ребенку лет 5, муж, у них хорошая, прекрасная семья. И она до такой степени стеснялась своей груди нулевого размера, что она никуда не ходила. А ей очень хотелось научить ребенка плавать. Она боялась пойти в бассейн, ей казалось, что ее вот это уродство, она считала это уродством, настолько велико, а по состоянию здоровья она не могла вставить импланты. То есть категорически ей было противопоказано. И она впала в ступор. Она перестала, у нее депрессия начала развиваться, углубляться, и она не могла выйти из дома. То есть ее ситуация была очень-очень крайне тяжелая. И вот эта женщина приехала, а она разработала свою систему, как принять свое тело в таких тяжелых случаях. Это дать ей разрешение, чтобы она сделала ваши обнаженные фотографии, художественные фотографии, конечно, и причем она их делала всегда черно-белыми. Вот это было ее условие, особенность, черно-белые обнаженные фотографии. Вы представляете, что такое для человека с дисморфофобией, с ожирением, с какими-то дефектами ужасными разрешить сделать свою фотосессию в стиле ню. То есть вот вы представьте, то есть это невозможно, Но именно в этом заключалось лечение таких тяжелых случаев. И вот эта фотограф приехала к этой девушке, та плачет, то есть та была в очень тяжелом состоянии, очень тяжелом. И вот эта фотограф, она день за днем, час за часом, раз за разом уговаривала ее сделать вот эти фотографии. Та ни в какую. Сплачет, не может даже мысль об этом. То есть она говорит, я не могу даже мысль такую допустить, что это уродство вообще. Она говорит, я когда к зеркалу подхожу, или когда я одеваюсь и раздеваюсь, я, говорит, вниз вообще не смотрю и в зеркало не смотрю. То есть вот эта зона, она говорит, я не могу на нее смотреть, даже смотреть не могла. Но в конце концов прошло там долгое время, я не помню, неделя или месяц, наверное, неделя. И эта девушка наконец дала согласие. И фотограф ее снимала в полумраке, потому что та не могла зажечь софиты, все. То есть фотограф ей навстречу, конечно, пошла, она все это понимает, потому что она в этом профессионал. И вот она сделала эти фотографии. Причем условие у нее было не обрабатывать фотографии никаким фотошопом, потому что иначе это не терапия, и я с этим полностью согласна. Но кто такой художник? Кто такой фотохудожник? Это человек, который видит красоту во всем. Вот вы ее не видите в обычной жизни, да? Вот человек идет и как-то себе под ноги смотрит, не видит. А художник – это такой человек, который идет и всему изумляется. Боже мой, какие облака, боже мой, какая травинка, какая капля дождя повисла на ветке. Он все это видит. И он это фотографирует, рисует. И вам показывает. И когда вы видите эту фотографию, вы видите вот эту красоту, которую он вынул и вам показал. И вы говорите, боже мой, какая травинка, боже мой. Я никогда не думала, что капля дождя, она такая. И вот эта женщина имеет талант, вот именно такого рода фотографа. И она сняла так женщину. И сделала фотосессию, допустим, 10 фотографий. Разные ракурсы, разные настроения. Конечно, та женщина была в трансе, поэтому все такие фотографии мрачные, я бы сказала.
И она принесла портфолио, такие большие, крупные вот фотографии, хорошо сделанные на матовой бумаге, черно-белые, этой женщине молодой. И вот они сидят, и та говорит, она папку в руках держит, молодая женщина, и говорит, я не могу ее открыть, не могу открыть. Не решаюсь открыть, потому что я знаю, что я там увижу, я не могу это сделать. А та говорит, ну, я подожду. И вот наступает такой вот момент, эта женщина открывает, и когда она себя видит, вот первую же фотографию, она сначала на нее смотрит, потом у нее начинают строиться слезы по лицу, она начинает рыдать, вот просто рыдать. Она, когда взяла эту фотографию, а фотограф, не делая никакого фотошопа, но она выбрала такой ракурс, что у нее даже между грудью была такая тень. Вот знаете, как ложбинка, у кого когда грудь пышная, вот такая вот здесь тень, вот ложбинка от объема. И она, когда это увидела, она говорит, а не может быть, что вот у меня это есть. Она не верила в то, что сначала, это, я подчеркиваю, никакого фотошопа. То есть абсолютная честность. И она была так поражена, а там еще был хороший ракурс, ну, то есть удачные фотографии, черно-белые, такие хорошие. В них не было ничего эротического. Они были вот как портреты Мадон Возрождения. И эта девушка начала свои фотографии смотреть и просто рыдала. Вот у нее был катарсис, очищение. Вот это все наносное, вот что она себе вбила в голову, вот оно этими слезами вот прям смывалось, я это чувствовала, вот смывалось, и у нее проступала вот ее настоящие черты, ее вот душа ее проступала. И когда она эти фотографии долго-долго рассматривала, и вот она не могла все, она говорит, неужели это я? Но это не может быть это не я не такая, потому что в ее воображении она была уродом, страшным уродом с впалой грудью, на которую все смотрят, вот пальцем показывают, вот посмотрите на ее уродство. И эта женщина-фотограф сделала свое дело и уехала. И вот через 3 месяца ей эта женщина молодая прислала свои счастливые фотографии всей семьей, они плещутся в бассейне, она в купальнике, И она ей говорит, большое вам спасибо, вот просто нереальное спасибо. Когда я посмотрела этот фильм, я, естественно, взяла это на вооружение. И я стала делать свои личные фотосессии ню на коленке. У меня нет камеры, я снимаю на телефон, на смартфон. У меня нет никакой, естественно, аппаратуры, то есть кроме настольных ламп, я человек простой. И я вот на коленке, без всяких вот как приспособлений, дождалась темноты под покровом ночной темноты. И сделала свои фотографии. Я делала эти фотосессии несколько раз в жизни. 3 раза, я думаю, 3 раза. И они мне принесли огромнейшую пользу, просто нереально огромную. И я их делаю с интервалом в несколько лет. Вот знаете как, когда я чувствую, что моя вот это вот начинает уменьшаться, вот эта вот уверенность в моей неотразимости, в моей красоте, когда оно начинает немножко так вот сокращаться, я думаю, нет, так дело не пойдет. И вот недавно лето, в сентябре, как сейчас помню, это было в сентябре, я сделала очередную фотосессию, на которой некоторые люди отреагировали, ну как это сказать, они были в шоке. И мне нравится. Я с тех пор называю эту фотосессию моя скандальная фотосессия. Я имею на это право. Мне нравится так. Моя скандальная эротическая фотосессия. Я выложу вам несколько фотографий, конечно. И я горжусь этой фотосессией очень сильно, потому что моя идея была снять ню, чтобы это было очень красиво, чтобы это было высокохудожественно и без пошлости. Чем отличается эротика от художественной фотографии? В эротике есть сексуальный призыв. А в художественной фотографии, вот когда мы ходим в галереи, смотрим на Мадонну, на обнаженные картины Рубенса, там нет сексуального призыва. Мы просто видим вот буйство форм, красоту обнаженного тела, но нет никакого сексуального призыва. И моя задача была, чтобы не было сексуального призыва, чтобы эти фотографии все равно они были высокохудожественные. И смысл, кстати, вот, я пошла дальше в лечении дисморфофобии своей тогда. Я решила, что снять эти фотографии, посмотреть боком и спрятать их под подушку – это полдела. Я их выставила на всеобщее обозрение. Вы понимаете? Вот это был шаг так шаг. Поэтому сейчас, если вы думаете, что моя уверенность в себе – это выдумка или наносная, то вы глубоко заблуждаетесь, потому что
Если, ну, сами подумайте, если я абсолютно комфортно себя чувствую, выставляя свои эротические фотографии, сделанные на коленке, на всеобщее обозрение, то это говорит о чем? О том, что я в себе абсолютно уверена и считаю себя красивой. Считаю свое тело не безобразным, и со всеми своими рукокрыльями, и со всеми индюшкиными подбородками. Я считаю себя красивой. Я много еще видео сниму о работе над собой, потому что это мне не с неба все свалилось. Это моя кропотливая год за годом работа над собой. Я начала вот этот длинный путь любви к себе, знаете, я начала не с ню тогда, я о нем еще не знала, а я начала вот с чего. Тадам! С моих фотографий. То есть я взяла свои фотографии, вставила их в рамочку. Это я еще, видите, с темными волосами, я еще зима. Вставила мои фотографии в рамочку и развесила у себя в квартире по стенам. Ну, это вот это стоящие фотографии. То есть они у меня были по всей квартире, мои фотографии. И я проходила и любовалась. Боже мой, какая красавица. И закончилось это этими 3 эротическими фотосессиями. Вот последняя была недавно. Вы понимаете, что такое эротическая фотосессия для женщин моего возраста? То есть это был вызов. Но цель была благая, цель была очень благородная. То есть мне надо было подлечить свою уверенность в себе, то есть еще раз убедиться, что моя работа выполнена хорошо, и что я больше никогда в жизни не скачусь вот в этот ужас, в бездну дисморфофобии, в которой я жила долгие десятилетия. Вот, пожалуй, о чем я хотела рассказать в этом видео. Конечно, есть еще один путь, но для меня он неприемлем, и по моральным соображениям я никогда... Это путь пластической хирургии. То есть я не буду никогда у себя ничего отрезать, я хочу пояснить. Потому что, когда у меня уже взросла такая любовь ко мне и самоуважение, и если мужчине так не нравится мое тело, что он говорит, там, ты себя всю изрежь, от себя тут все отрежь, тут накачай, то этот мужчина не мой, пусть идет дальше. Я ради мужчины это делать не буду. А я сама, понимаете, какая получилась вещь? А сама я себе нравлюсь теперь. Вот что я могу сделать? То есть я себе теперь нравлюсь. И причем не только вот теперь, что сейчас я вешу 79. Не-не-не, это было раньше. У меня первая была фотосессия в 117 килограмм. Я потом выложу когда-нибудь в каком-нибудь видео. Надо найти. В 117 килограмм. Не важен тут вес не важен. А важно вот как ты себя любишь. Я себя люблю и уважаю. С какой стати я себя резать буду? Но это вот я сейчас так рассуждаю. А если бы я была молодой девушкой в начале пути, то, наверное, я бы отрезала. Вот будь мне лет 25, то, скорее всего, после сильного похудения на 100 килограмм я бы отрезала лишнюю кожу. Вот это скажу как... Думаю, что скорее на 99% да. Просто сейчас я другая, у меня другой возраст, у меня другой менталитет, у меня другие убеждения, у меня другое тело. То есть вы представляете, что такое в моем возрасте операции делать? Такие обширные операции. 50 на 50. Я вот, кстати, смотрела очень много документальных фильмов от доктора Назардена и много-много других. И вот раньше там об этом не говорилось, а потом начали озвучивать. При таких операциях, когда человек весит 200 килограмм, а у него удаляют кожу, и раневые поверхности на животе составляют больше метра, смертность 50 на 50. Поэтому на такие вещи ради того, вы вдумайтесь, не ради меня, мне не мешают ни руки, ни индюшкин подбородок. Мне он не мешает. Его даже вот и не особо видно. Я не буду ничего делать в этом плане. А в том смысле, что... Если мне это не мешает жить, то ради кого-то я своей жизнью рисковать не буду никогда. Вот честное слово, даже не ради кого-то, а ради тупого общественного мнения, навязанного нам извне. Вот я не буду. Вот что я вам сегодня хотела рассказать. И в конце я хочу сказать, подписывайтесь и ставьте лайки. Я раньше думала, что лайки не важны, но почитав правила YouTube, лайки важны. Поэтому я теперь все время буду говорить. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки активно. Мне они, оказывается, нужны для продвижения канала. А поскольку я хочу его продвинуть, пожалуйста, ставьте лайки. Напоследок моя любимая аффирмация. С каждым днем моя жизнь чудесным образом становится лучше и лучше во всех направлениях. Пока, до скорых встреч!